Я коротко. Начну с того, что я являю противником вступа до Мытного Союза. Это, ну, потом вы поймете, зачем я это сказал. Начнем с того также, что подписание угоды с ЕС, скажем, имеет больше политический подтекст, чем экономический. Я трудно представляю на прилавке европейского магазина майонез «Ясень» и конфеты «Стрела», которые вы называли. Так исторически сложилось, что весь наш рынок товаров и послуг находится на востоке. И после подписания угоды, я думаю, он закроется. При том всем, что наши предприятия не будут иметь сертифицированную продукцию в Европе, то есть рынок сбыта мы потеряем пока вообще. Плюс э, те, кто будут работать накладки э, наши внутренние, это хронический невозврат НДС, э, я думаю, что производство у нас погибнет. Что касается сельхозпроизводителей, я тоже думаю, после того, как отменят э, возные квоты, у нас завалят голландской морковкой, польскими яблоками, картошкой от чего пострадает также наш сельхозпроизводитель. Единственный э, плюс э, в подписании я вижу в том, что будут реальные трудности. А трудности, э, э, как бы сказать, они спонукают да, по-украински по развитие экономики. Только какой ценой будет это развитие, сейчас никто не скажет. Ну, в принципе.